Here we go. Yo. Rappers like heavy metal and ghettos, guns, metal, and ammo. I pistol whip Tony and fuck metal soprano. A cat, sell them bugs, but tell them thugs that rappers like rappers like. No lo teníamos a ese. No lo teníamos en carpeta Mopsi. También tampoco lo tenían los defensores dinamarqueses. Por supuesto que no, que entraron dormidísimos. Y aquí se viene el Meña cruzando mitad de cancha. Son 3 contra 5. A ver cómo se las arregla Usbilis. Enganchos Bilis. Osbilis trying to make room for the cross. He's done that now. Great work from Osbilis. And the shot charged down. Plus Hovhannissian. Staying patient here, Armenia. Osbilis dances between two. He's got nothing onto his left. Had to take the shot on. But where was the left back or a left winger there when Armenia needed it? Forced to save out of Anderson, it was routine, but it was excellent work from Osvalis, and he just needed support to his left and had none. Osvalis, lovely feet. Now can he find the pass? Oh, they were just exposed for a moment there, Denmark. There's going to be a yellow card. Referee Baz Nauhaus has shown it to Nikolai Voylesen. Osvalis showed great close control there to unnerve the Danish midfield. Boylesen forced to concede the free kick. We're into 2 minutes of stoppage time. Can Armenia haul themselves to what could be a vital equaliser in this qualifying campaign? Aras Osbilis to strike, long way out, hit it well! Torn away by the goalkeeper Anderson. Really well hit by Osbilis. Goalkeeper always getting there, but it was really well struck. And Denmark have got a free kick, and they might just be able to see this out now. He had some action on it as well, the free kick. Anderson had to watch this carefully. Hands always behind it though. Зараз непогано, можна пробувати удар, реакцію непогану демонструє Владислав Стояно. Так, він не основний, так, він не потрапляє до основи італійської Верони, але демонструє хороший клас і зараз рятує збірну Болгарії після удару Араза Озбіліза. Дали можливість пробити. І пішов, набираючи швидкість Озбіліз. Озбіліз поки що найкращий момент у збірної Вірменії мав. Активний і Казарян, і Озбіліз поки що найкращий гравці у збірної Вірменії. Простріл! І на місці Владислав Стояно. Кичарян. Арас. Un véritable festival encore, avec une faute de Manuel Pascual. Арас. Арас. S'enfermer avec Pirlo sur ses talons, mais il cherche à se débarrasser de lui. Et faute d'Andrea Pirlo. Это место. Озбилис мячом убирает его под себя. Доходит до бровки, уже двое его перекрыли. Развернулся. Озбилис проделал удар и мимо ворот. Вот это лучший момент. И Арас Озбилис. Озбилис. Удар по воротам, штанга, Мовсисян. Совместить с голами, то у него, конечно, один из лучших показателей у Романа-то. Но вот в мобильности, в движении и в желании, конечно, тут Андрей даст фору Роману, бывшему нападающему. Но здесь продолжается игра. Спартак в атаке. Великолепно действует. Кто ж там был-то? Не видно отсюда, далеко. Шикарно было сыграно. Это Озбилис. Озбилис, браво. А что там сигнализировал Барышников, что мяч ушел за пределы поля, поднял флажок, затем его опустил. Как-то несогласованные действия арбитра в данной ситуации. Смотрите, какой дриблинг Озбилиса. А как на носовом платке, как обычно говорят в этих случаях, уходит. И вот этот вираж, он просто-напросто не устоял на ногах. Здорово. Раз сыграл, а? Лихо.
выстрел Александра. Здорово, здорово играет Урбилис, уходит от Майкона, уходит еще от одного защитника Локомотива, Коста. Но поддержать нужно было Урбилиса, поддержать. Сейчас взял на себя роль лидера Араса Урбилис, и как сыграл шикарно. Уже два, еще дальше на фланг туда, на Паршевлюка, Паршевлюк. Урбилис. Сбились легко, ох, как легко уходит от Майкона Денисова, а дальше все заканчивается уже нарушением правил Араса Урбилиса. Сиан, que pasaba uno, finalmente se la quitaron, pero deriva Mkhitaryan el pase y atención que puede haber un remate al área, la pisa Auxiles, le queda Mopsisian, atención con esta, tercero, sí, Mopsisian, una vez más el delirio de los hinchas en el Copenhague Park Stadium. Gana Armenia y Dinamarca se aleja de Brasil. Y gana muy bien. Te, lo dijimos, no por perspicaces, sino porque era lo que se dejaba expresar. El mejor delantero de la cancha es ese número 14. Pero déjame que rompe una lanza por el 23, que hizo una jugada. Hizo un chicle de papi fútbol, ¿eh? Urbilis, que es la gran figura del partido. Y después el número 14. Que no... Ну, трудно сказать, насколько это замена усилит игру. Урбилис обыгрывает. Входит прострел. Удар. 2-2. Мы же сказали, что еще будет футбол. И это еще не все. Это «Зенит» «Спартак» на первом. 2-2, 70-я минута. Прекрасный проход, индивидуальное дельце Араса Урбилиса. Два армянских футболиста сотворили чудо на Петровском. И Мовсисян направил мяч в ворота. Вот Урбилис обыграл Губачана. Кстати говоря, Губачан сегодня много ошибок допускает. И вот этот пас, и здесь Ломбердс, но здорово. В одно касание, как на тренировке. Я бы даже сказал, как в хоккее. Пас на пятачок и подставлена клюшка. Но это была нога Мовсисяна. Azarian, Urbilis, Norris պաշտպաններին, այնպես է շրջանցում, կարծես դրանք այնտեղ չեն էլ եղել, պատեխարարքում, և գոլ, չորս է կդարվում աշիր, այո այսպես Արաս Ուրբիլիսին մարդուս կատարումը չէ, հանդրադարձի եղավ, բայց չվն այսպես փորձում էր անել, և արժանի էր, իհարկե Արաս այսօր արժանի էր խփած գնդակին. Եվ նա իր նպատակին հասնում է, շատ գեղեցիկ կոմբինացիա, եւ ըստ մեկ անգամ Արաս Ուրբիլիսը դարձնում է Հայաստանի հավաքականի իսկական առաջատարներից մեկը. Այսօրվա խաղով ենթակ կարող եմ վստահորեն ասել, ուղղակի հիասքանչ ֆուտբոլ է խաղում, տեսեք ինչպես է պաշտպաններին նախ շրջանցում, հետո պատ է խաղարկում. Դեռ չեմ սխալվում Ղազարյանի հետ, եւ սա հարված էր դարպասին, համաձայնեք, որ սա հարված էր, ուղղակի գնդակը մի փոքր շեղեցողությունը դիպելով Ստանկևիչուսի գլխին, բայց Արասը հենց այսպես էլ ցանկանում էր գրավել դարպասը, օգտեց Ստանկևիչուսը, էլ ավելի լավ մեզ համար, լսենք ստադիոնը. Այո, եւս մեկ հերոս է հիմա Հայաստանի հավաքականը տեսնում. Քաղաքաշտում է Արաս Ուրբիլիսն, իսկ հիմա փոխանցում է Հենրիխ Մխիթարյանը, ծափահարությունների այս չափաբաժինն էլ նրանն է, և Մխիթարյանը գնում է արժանի հանգստի, ևս մեկ գնդակ խփեց. Շնորհակալություն են հայտնում պայեստայինները, մարզիչները, մեր ֆուտբոլիստի և Entrega, pero ya tenemos más situaciones de gol en 18 minutos que muchos partidos, ¿no? Y atención con esta, está habilitado, remate, segundo gol. De Urbilis, alta definición para el armenio, HD para la selección visitante que está ganando en Copenhague 2-0, minuto 19, Walter. Lo decíamos,
las debilidades de las dos defensas. Está muy al límite Willis. Me gustaría verla otra vez. Вид напруги, вид накалу. Продача в один дотик, падіння! Збірної Болгарії Ніколай Будуров. Штрафний, класний момент у збірної Вірменії. Удар! І просто ідеально! Просто шедеврально! Арасос Біліс як рукою кладе. Настільки красиво, витончено, вишукано. Легесенько, м'яко. Справжня цукерочка, а не гол. Справжній шок. По хорошому розумінню цього слова для збірної Вірменії і, звичайно, у негативному сенсі для збірної Болгарії. Мало того, що команда залишається в меншості, так вона ще й пропускає. Подивіться ще раз. Подивіться ще раз на це виконання. Владислав Стоянов навіть не ворухнувся. Він-то ворухнувся, але зовсім трохи. Настільки точно, настільки вдало, настільки геніально. Слітає. Ну просто, знаєш, от, по-моєму, Влад Батурін першим це замітив ще в прошлому сезоні. Який гол Арасос Білис! Який гол Арасос Білис тільки що забив. Це фантастика. І що зараз твориться на скамейці Кубані? Дан Петреско ушел. Интервью не будет, я думаю. Да, да. Дан Петреско просто ушел уже в раздевалку. Но это, кстати, некрасиво. Это некрасиво, потому что я считаю, что коллегу он должен обязательно поздравить с победой. Тем более, что сказать, что Кубань выиграла случайно, наверное, нельзя. Смотри, как напряжен Андрей Талалаев. От него прикуривать можно сейчас? Да-да-да. Столько энергии. Но ты бы видел, Леша, творилось. Я просто находился буквально в шаге от скамейки, да, когда Асбили забивал свой сумасшедший гол. Тут буквально такое ликование. Минимум чемпионат Европы выиграли. Ну да, да. Нет, ну слушай, премиальные никто не отменяет. Премиальные за победу над Динамо в Москве, конечно, будут хорошие. Штрафной. По-моему, Асбилис хотел этого. Ну, вот видите, как он кружится, да, укрывая мяч. Конечно же, хотел. Это же и, собственно, примерно под этим углом. Ну, в смысле, вот под левую ногу. Хотя не точно с этой точки, но он как-то и так и бил поворотом Динамо-то. В прошлом туре. Удар! О, не зря зарабатывал. И заработал-то честно. Асбилис. Ну, теперь у штрафной своей в матчах с Кубанью не фали. Арас Асбилис. Человек, который мог выбирать из трех национальных сборных, когда был молодым. Голландия, Иран или Армения. Теперь он наконец-то выбрал, но я не помню, что именно. Прекрасный удар. Прекрасный расчет на то, что стоит попробовать отсюда пробить штрафной. Сам заработал, сам пробил. У Бальде, кстати, так не получилось аж с пенальти. А у Асбилиса получилось со штрафным. Второй матч, второй гол. Право. Обыгрался с Асбилисом снова. А раз Асбилис мячом не пробить, поворотом, удар, поворотом, удар! И какой мяч! Асбилис! Да, сегодня день пушек. Мартин Иранек положил начало своим феноменальным ударом. Асбилис! Ох, какой удар! Ах, хлесткий, как удар бича, если хотите, и препротивный для голкипера мяч перед Гатсюром скакнул о землю. Сейчас, конечно, будут винить вратаря, но давайте отметим и Асбилисов. Шикарный удар. На мой взгляд, чрезвычайно сложный для вратаря. Хотя, здесь, конечно, претензии к Гатсюру будут. Безусловно, третий гол. Араса Асбилиса. 83-я минута. В игру в атаке. Но сейчас Лоло
действительно помогает партнерам. А здесь мяч подхватывает Асбилис. Опасно. Удар в дальний угол. Гол! Арас Асбилис на чистой технике, кристальной, выиграл этот эпизод у вратаря. Маленькое, по-моему, лишнее движение, такая микропауза. И Синицын не успевает защитить дальний угол. Да, ну и защитники, конечно, проворонили этот рывок. Сами себя, как унтер-офицерская вдова, высекли. Побежал Смольников за мячом и занес его буквально в свою зачетную зону. Вот смотрите за этим эпизодом на повторе внимательно. Вообще никакой опасности, по идее, не было, потому что там за мяч, как следует, не зацепилось за атаку Кубань. Ну а кончилось все. Жалко, что с этой точки мы смотрим повтор, потому что интересно, конечно, разбор в глубине. Вот они, Смольников бежит и пугает Дринчича своим бегом, который не доходит до мяча, не доигрывает. Асбилис остается один, ну и, конечно же, техника блистательного этого игрока. 0-0. Кичен, получился пас Чужому у него. По цели. Ох, какой пас! И здесь, конечно, должна была забивать Кубань. Вот вам и обрез в середине поля. Арас Асбилис открывает счет. Леонид Кучук всех пошел поздравлять. Даже не ограничился тренерской скамейкой. И тех, кто там на вот этих дополнительных местах, тоже поздравляет. Ну, казалось бы, невинная ошибка Кичина и пас Чужому в середине поля. Но мгновенно разыграли мяч футболисты Кубани. Арас Асбилис забивает. Похоже, что это восьмой гол в нынешнем сезоне. И никакого здесь положения вне игры не было. Прекрасную передачу Пиццелли по темпу, по времени, по всем абсолютно показателям. По крайней мере, в этой атаке все было перекрыто. Асбилис. Удар с левой ноги. Ничего себе! Арас Асбилис шлет большой привет Сергею Песнякову. Всем, наверное, кроме Асбилиса, казалось, что бить отсюда не имеет смысла. И Песняков не верил, что можно решиться и что мяч так полетит. Вот это да! Но это Арас Асбилис. Это большущий мастер удара. Мы про него говорили в первом тайме. Может быть, не зря хвалили его удар. И вот он его демонстрирует. Прекрасный гол. Мартин Яранек, ты видишь это? Ох, да, конкурент появился в пятерке лучших голов от программы 90+ у Мартина Яранека. Как попал, я уверен, что это абсолютно зрячий удар. Зрячий-то зрячий, но ударил он еще 9 раз. Я думаю, что этот останется единственным из 10 ударов, который попадет в створ. У Асбилиса, я думаю, есть шансы все-таки попасть больше. Стоило Кубани гола. Впрочем, мы, наверное, еще сможем разобрать этот эпизод более подробно, не только в этой трансляции, но и в других программах, чтобы понять его природу и суть. Ну, а пока видим с вами многочисленные повторы очевидного фола Кристиана Ансальди. Ну что ж, Арас Асбилис со своей волшебной левой, которая сегодня, правда, работала не очень, заглядывает словно в щелочку в стенку Ибрагима Бальде. Тоже хочет пробить. Разбег. Удар! Арас Асбилис! 1-1! Ну, вы знаете, наверное, можно уже перестать восхищаться этими ударами. Ну, или, скажем, удивляться. Нет, восхищаться не получится. Удивляться надо перестать. Арас Асбилис забивает регулярно со штрафных. Ну, это лучший игрок в чемпионате России, бьющий стандарты. По-моему, это совершенно очевидно сейчас. Очередной гол он забивает. Ну, давайте оценим здесь действия Сергея Рыжикова. Так вот получилось, что он не сумел оттолкнуться от газона. Вот он здесь. Ну, я бы не стал здесь винить вратаря.
Platz im Zentrum schon voll unter Beschlag genommen haben. Eine großartige Unterstützung des St. Galler Anhängers. Vorsicht, die Russen kombinieren sich ein erstes Mal durch und gehen früh in Führung. Aras Özbilis mit der frühen Führung für Spartak Moskau. Eine Minute erst ist vergangen und schon liegt Spartak in Führung. Was war denn da los? Da ist Özbilic, der kommt ziemlich leicht an Lenjani vorbei, spielt sich dann durch fünf St. Galler durch. Also ich kann es nur so sagen, die waren nicht wach. Ganz, ganz, ganz schlecht verteidigt von den Ostschweizern, als wären die noch gar nicht auf dem Platz. Özbilic mit dem 1:0. Ein Armenier, dieser Özbilic. Пропускается мяч, Бариус, Азбилис бьет, гол, 4-0. Арас Азбилис доводит счет уже до совершенно неприличного, но, повторюсь, это вполне в традициях Волги. И даже где-то застопорилась вот здесь атака, ошибся Ковальчик, попытавшись сыграть на опережение. Колодин здесь засуетился, пытаясь объять уже необъятное. В итоге отбились, подхватил мяч и пробил бильярд от штанги. Кто еще не забивал? Справа направо. Кирилл Камбаров. Прострел. 5-1. Арас Азбилис великолепно подставляет ногу под эту передачу Камбарова. Сергей Парейко возмущенно там разводит руками. Теперь бомбардир номер 3 в «Спартаке». Прекрасная игра в касание. Великолепный перевод, кстати, на Камбарова. Гол очень красивый удалось забить «Спартаку». Курада начал, Камбаров продолжил. И Азбилис поставил очень эффектную точку.